Всем доброе утро! Сегодня на завтрак у Саши овсянка с яблоком, курагой и орешками. А у меня а-ля ягодный творожок, то есть зеленая греча замоченная и ягоды. Вот, приятного аппетита! Сейчас я буду делать вот такой вот тарт. В этом аккаунте есть рецепт. Вот. Я буду делать немножко измененную форму, то есть можно сделать вот такой вот, но я немножко ее изменю под себя. Но база, в общем, будет такая, да. То есть делается тесто, вот здесь вот состав, потом идет крем на откосах и еще прослойка банановая. Вот, собственно, как я это буду делать. Немножко подкорректирую. Нам понадобится также, в общем, псилиум, либо семена льна, или можно заменить еще бананом, но это уже как бы эксперименты, да. Мука вот здесь идет разная, безглютеновая, вода вместо молока добавили, есть крахмал и масло, да, растительное. Вот я буду пробовать кокосовое. И для вот этой вот начинки, знаете, как он будет похож на типа чизкейк, да. Вот, он будет снова из него кокосовое молоко, также добавлю немножко сахара кокосового и в конце добавлю арахис, чтобы был такой вкус арахиса. И банан будет как прослойка. Вот, так что сейчас буду делать. Ну что, корж я сделала, вот сейчас он пойдет запекаться при 180 градусах на 20 минут. И здесь у меня уже кокосовое молоко, и вся эта смесь вот уже уварилась, такая стала густой. Вот, такая масса. Вот, сейчас она будет остывать. Потом, когда корж спечется и остынет, и крем тоже остынет, я все это соединю и в холодильник поставлю минимум на несколько часов. Вообще лучше на ночь, но, в общем, как сил хватит утерпеть такую сладость и вкусность не съесть. Так как я очень люблю экспериментировать с тестом, вот у меня какая вышла сегодня интересная форма. У меня бывало так тоже ломалось, но в этот раз как-то поднялась полностью вот эта вот сердцевина, и она прям по краям по всему отошла. Вот. Обычно, если маленькие такие дырочки, ну там вот буквально маленькие, я просто фиником либо бананом их как бы прикрываю так, ну, что не липкие, и все нормально. Вот сейчас хочу попробовать по-другому немного сделать. Как бы так по всему диаметру разошлось, я просто хочу надломить в одном месте и как бы сжать его. Вот. И тоже бананом такие дырочки, ну, заделать. Вот так я покрыла его. То есть сначала заделала все такие опасные места, где были дырочки, и потом уже банан просто по всей поверхности распределила. Ну что, я вылила крем, присыпала какао. Вот сейчас ставлю в холодильник. Если, конечно, допустим, крем будет жидковат, то можно морозилку поставить на пару часов, потом уже в холодильнике хранить. Вот, но у меня крем получился густой, поэтому я просто в холодильник, и потом будем пробовать. Мороз и солнце, день чудесный. Но ты не дремлешь, друг прелестный. И это хорошо. Я сегодня с утра работала, потом была куча домашних дел. Вот, сейчас вышли на прогулку, у нас подморозило. Прям сразу резко ощущается, но, в общем, хотите солнышко, любите морозец. Вот, мне нравится такая погода, очень красиво. Деревья такие прям, ну, плохо видно, но они, в общем, в таком инее. Вот. Сейчас буду продолжать делать работу свою выпускную. Пойдем здесь. И немножко отдохну, потому что дела реально много. Ой, там собачка. Пойдем мы дальше. Пойдем в другую сторону. Пойдем. Пойдем. А то я когда говорю на камеру, она гуляет. Мне кажется спокойнее, когда не говорят рядом нет, чтобы мне не договорить и потом уже гулять с ней вместе. Всем хорошего дня. So vorab fasse ich einmal zusammen, was die Cardi Guide Method überhaupt ist, bevor wir ins Video einsteigen. Cardi Guide Method ist sozusagen eine Pflegeroutine für Locken. Сегодня у нас такой не особо здоровый ужин, но иногда очень хочется. Мы так-то пиццу делаем сами, вот, но в этот раз хотелось прям заказать. Вот, мы заказали пиццу фабрики, там есть конструктор пиццы, можно самому выбирать ингредиенты. Вот такую мы заказали, она вегетарианская. Тесто, конечно, дрожжевое, но мы сделали без сыра, знаете, чтобы не было такого сыра прям много-много. Тут есть фета есть, но в целом как бы сыра нет, и
ну, здорово, да, то есть сыр все-таки не самый полезный продукт. Вот, то есть мы сами выбирали, какие ингредиенты мы хотим, чтобы здесь были, и нам очень нравится в этой пицце соус. Вот, так что будем сейчас лакомиться. Мы вышли на вечернюю прогулку, освежиться перед сном. Приятно подышать свежим воздухом. Сейчас немножко отпустил уже холод, стало попроще, полегче на улице, вот. Так что будем гулять. Приехали в торговый центр, Саша пока работой занимается, я пройдусь немножко по делам, погреюсь, вот, потом пойдем гулять. Мы тут с Сашей привезли книги, он хочет положить на полку, и вот одна книга, это не его. После такого тоже впервые вижу. В общем, это комиксы. И обычно, знаете, комиксы, они вот идут, ну, просто как бы рисовка, да, и такие кружочки, у них текст. И в этом комиксе здесь нет текста. То есть это чисто книга. И здесь нет абсолютно текста в самой книге. И я вот, да, вот сейчас только что было видно. Здесь вот есть одна страница, один разворот, где указано, на каких страницах какие комментарии. Это вообще, такого я еще не видела. Вот, очень интересно. В общем, вот. Называется «Путешествие Йокаяма Юти». Йокаяма Юти. Вот, сейчас я пойду отнесу их на книжную полку, знаете, где бесплатно можно брать книги. Вот такая здесь книжная полка, они есть в разных местах по городу, в Архангельске у нас, в Северодвинске, вот, так что положу, куда бы положить, сюда положу. Тоже как запакованная книга. И Толстой. Вот. Гуляем по Северодвинску, там вдалеке ТЦ Сити. Там вот здесь такие домики. Мне очень нравятся
такие низкоэтажные, и здорово, есть такие балконы, прям высокие подъезды. Тут еще даже вон есть новогоднее убранство. И вот здесь ряд таких домов. Там вдалеке вон такой пустырь, там речка небольшая протекает. Здесь старые дома старого типа. Вот. И вот очень красивая улица.
Ну что, вот уже вечер, я собираюсь к сну. Вот, вечер был не особо продуктивный, и после такой поездки как-то я подустала, вот, и занималась просто домашними делами. Вот, завтра нужно будет поработать над работой выпускной и еще над влогом тоже помонтировать. Сейчас пойду завершать свой день, и мы увидимся с вами в новом дне. Еще один вариант супербыстрого обеда – это вот такие вареники с, в принципе, хорошим составом. Ну, глютен есть, но нет дрожжей, вот, и сахара. И здесь брокколи с фасолью под томатным соусом. Вот еще вариант закупки. Здесь у меня овощная смесь мексиканская, 2 пачки взяла. Тут еще такая смесь. Брокколи, цветная капуста, морковь. Тут Саша взял. Ну и я тоже доем вегенес, свекла, нут. Молоко, цветная капуста. Буду ее делать как раз таки с кокосовым молоком. Запекать. Огурец, помидор, авокадо, яблоки. Тут много видов, бананы. И вот эти хлебцы, которые с темным шоколадом. Мне нравятся без глютена, без молочки. Вот. Еще как вариант закупочки. Ну что, сегодня был такой более-менее домашний день. Я с утра занималась своей работой. Писала, вот, изучала литературу. Потом, да, была небольшая прогулка и поездка в магазин, это все видели. Вот, потом я занималась влогом, монтировала. Потом у меня был очень важный и интересный разговор по видеосвязи. И все, уже вечер. Так что мы переходим в новый день.